Здравствуйте, друзья. И такое бывает. В общем, девочка в спешке, видимо, вложила батарейки неправильные одну неправильно полюсом переполюсовку в общем сделала одной батареечки батарейки разные но дело не в этом видите здесь есть шкала они уже почти подсевшие они короче 0,9 какая-то из них 1,44 осталась. Вот это вот была минус 0,9. Я ее, как бы нельзя так делать, но я ее зарядил через зарядное устройство. Вот смотрите, я немножко ее подзарядил. Она стала в плюсах. видите, 0,37 вольта. Как бы батарейку нельзя заряжать, но это я так уже, знаете, на свой риск. И вот здесь вот шкала. На тех батарейках есть, ну, показано чуть-чуть там зарядность. Тут вообще ничего нет. Ну, сейчас посмотрим, может быть, что-то <пошло>, пошло заряжать, представляете? Так, конечно, делать нельзя. Только аккумуляторы можно заряжать. Но вот ради того, чтобы ее перевернуть, как бы, понимаете, да? То есть она обратно зарядилась у вас от тех батареек, потому что полярность была неправильная. Ну, сейчас посмотрим. Он как быстро восстанавливается. Всего лишь 6 мА, а уже 1,24 вольта но ну, это она как бы из-за того, что из-за того, что была неправильная полярность, она ее разрядила в обратную сторону вашу батареечку и те посадила. Она как бы садит те одновременно, эти и ее. Её... Ну в общем вот так получилось, что... Как в... об стенку горохом. Так делать, конечно, нельзя. Ну, я вот ради эксперимента батарейку заряжаю. <laughs> вот эту вот. Дюрасел. Потому что она переполюсовка получилась из-за того, что неправильно установили. Получилось минус 0,97 показывает на плюсу. Ну, тестером. Я... Оно мне не получилось тут, показала ошибку. Я через вот этот вот, через это зарядное, оно начало его толкать. 125 миллиампер. И пошло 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 вот за три минуты 27 20 27 миллиампер 28 загнала в общем 148 вольта это я сбросил немножко чтобы установить тысячу где-то тут 50 и там где-то 30 чем-то было это 80 миллиампер загнал попробуем будет ли работать камера потому что на этих батарейках она уже не работала одна показывает 144 батарейка другая 09 и э, еще одна 09 а это показывала минус 09 <реклама> Все, зарядилось. И сейчас посмотрим. Ну, камера работает. Она работает. От, я вставил эти аккумуляторы. Она работает. Но вот сам факт, я вот перемерил. Сейчас думаю, перемерю сколько. 1,44, 0, там 97, 0,93, что-то такое. А здесь смотрю, минус. 0,93. Я когда вынимал, я просто не заметил. Я, они вылетели так, и я не заметил. Взял, пошел в зарядное, всунул, <с> перегрузил, чтобы плюс здесь было, а не здесь. Вот такая вот история. Так что будьте внимательны, когда вставляете, вот я вставляю кассету, и она работает. Вот я вставил батареечку, ту, которую я заряжал, вот мои аккумуляторы, вот ваши батареечки. Да, они уже, они уже негодные, потому что они уже все. Они уже как бы те тянули ту, та минуснулась. В общем, ее уже использовать нельзя, эти батарейки нужны новые. Вечно эти батарейки, да, скажите. То те желтые были дохленькие, то вот эти. Тюрасейл хороший, просто. Еще, друзья, у меня пришла камера вот в таком положении, во включенном. Нужно всегда ее выключать. Это раз. Второе. В некоторых камерах экспонометрическое устройство, оно в автомате может работать. Поэтому переводите ее вручную. Может быть, она ее выключает. Может быть, этот автомат не сильно влияет. Но все равно я думаю, что он сажает батарейку. Поэтому лучше переведите вот хотя бы ручной режим. А еще лучше, когда храните, лучше вынимайте батарейки вообще. Потому что неизвестно, сколько кто хранит. Знаете, как бывает, что Кинул, забыл. Потом, потом. Лучше вынимаете батарейки из отсека. Здесь, конечно, вот внизу хорошо сделано, что у них отдельно все. То есть, если даже они потекут, они здесь потекут. Они не, не коснутся схемы. Но лучше, лучше так не делать. Батарейки нужно вынимать. Если даже вы на месте ее собрались отправлять на отдых. Так что вот так вот. батарейки работают, в смысле это зум работает. Поэтому просто банально надо от меньшего. Я что-то не догадался про батарейки спросить. Думал, что это как бы само собой разумеющееся. Ну, так получается. Вот, послушайте батареечки вот сейчас. Ваши, которые бедные, несчастные, замученные. И сейчас я вот вложу аккумуляторы. Просто ради интереса. Это не лучшие аккумуляторы. Варта испортились. И лучше я не луп Panasonic брать. Такие беленького цвета. Не черный, а именно беленького. Так, вот я переставил. И совсем другой звук. Работает здесь все. Зум работает автоматически электрические в смысле